Простуда, кашель, сопли, папа, мама, Литва, буржуи, идыш, в мире драма, портреты, Сталин, митинги, парады, советы, флаги, лозунги, доклады, война, эвакуация, вагоны, дороги, города и перегоны, бомбежка, станция, ранения, кюветы, осколок, госпиталь, пинцеты и ланцеты. В Россию русские, язык, гостеприимство, хозяева, подстепки, побратимство, приют, колхоз, нужда, одежда, бедность, вода, крупа, ботва, картошка, бледность. Мы живы, рады, и войне конец. Разруха, стройка, не спешит домой отец. Учеба, стадион, зимой каток. Подарок тренера, ножи, бери, браток. Расту, окреп, коньки, вело, педали. Соревнования, Литва, союз, медали. Газеты, знаменитость, гордость, фото. Жизнь хороша, мне танцевать и петь охота. Когда-то, будучи здоровьем очень хлипким, учился музицировать на скрипке. Окреп, задумал певчим стать, артистом, как и Каруза, знаменитым вокалистом. Шло время, школа, институт, завод. Работу, норму, план дает народ. Помост, железо, штанга, позитив. Жму, рву, толкаю, выполняю норматив. Сам удивился, и других я удивил. Всех конкурентов, чемпионов победил. Настроен был в дальнейшем бить рекорды. Судьба сыграла мне минорные аккорды. Что-то не заладилось со мною. Стал маяться ногами и спиною. Неутешительный диагноз от врача. Забудь карьеру конькобежца, силача. Министр добавил, ходишь еле-еле. Забудь коньки и вело, и гантели. Ведь у тебя сужение сосудов. Возможно, и гангрена. Будет худо. Но это было позже. А пока мне 20. Любовь. В Маньковку к Вере еду женихаться. Не угостили горбузовой кашей. А через год родился сын. Назвали Сашей. В Тольятти на завод командировка. Гляжу в окно, Благое или Поповка. Из бревен избы выстроились в ряд. Подстепки, мне коллеги говорят. 4 года мне, подстепки. И столько же друзьям. Валерки, Васьки, Степки. Мы прячемся в кустах, игра в войнушку. Глазастый Васька, снайпер, целит мушку. Прошло полвека, ничего не изменилось. Чуть поредел забор, калитка покосилась. Дощатая скамейка, мужичок, взгляд отрешенный, курит табачок. Задал ему вопрос, Никифоровы тут? Большая пауза, мужик, наверное, крут. Не шелохнувшись, кто таков? А ну? Я Гришка Рубин, я тут жил войну. Мужчина слеп, я только сейчас заметил. А ну-ка подойди, Гришку осколок метил. Нащупал шрам на подбородке, мы побратались рюмкой водки, обнялись с Васькой, по-мужски всплакнули, покойных вспомнили и молча помянули. Простые люди, праведники мира, ведь Бог сказал, не сотвори себе кумира, спасли евреев, на жизнь дали надежду, делились всем, едой, теплом, одеждой. Я прадед, дед, отец, прошли года, пока я жив, я не забуду никогда, кто спас нам жизнь. Где русский выучил ребенком без усилий. Спасибо, русские, спасибо, брат Василий. Израиль, стройка, ковыляю, инвалид. Цемент таскаю и песок, нога болит. Костыль увидят вон, нельзя болеть. Ты сможешь, Гриша, все тяготы одолеть. Как будто в добром сне приснилось. Жизнь моя в корне изменилась. Случайность или ангел свыше взял под опеку, стал мне крышей. В прямом и переносном смысле. Купил квартиру, мои мысли о пауэрлифтинге, природа. 74 года меня волшебно воскресила. Вернулась молодость и сила, и интересная работа. Жить и трудиться мне охота. Я строю детские забавы, купаюсь в спорте в лучах славы. Медали, кубки и рекорды. Страна гордится, друзья горды. Европа, мир, гимн, пьедестал. Я бить рекорды не устал. И признан человеком года. В семье прекрасная погода. Гриша был признан человеком года в Израиле. Спортсменом года, лучшим спортсменом года. Ведь среди ветеранов и среди всех спортсменов.